Снова слышу этот шепот прибоя. Кто я, где мое сердце, знает лишь одна вода. 100 раз обещала им не спорить, но влечет вновь меня море, как будто я его волна. Каждый новый шаг, каждый поворот, каждый след и знак вновь меня ведет в мир больших ветров и бездонных вод. Я хочу уплыть, а в глазах каждый день океан без края.